И снова здравствуйте. В общем, появилась такая проблемка. Надо было срочно вот, разметать профтрубу. Ну, мы не, по крайней мере, трубу для некоторых целей. Ну, тут пришлось чем разметить. Кинулся. Ну, вот пришла идея такой чертилки. Для чертилки понадобилось кусок алюминия. Ну, это уже я так сказать, профессионально за Молоток на чем вот расплескивать. Вот. Алюмишку я расплескал. Ну, это уже как более поздний вариант. А тут под руку кинулись ну чем разметить. Валяется алюмишка. Ну, да, я думаю, попробую. И потом беру так. И рядом лежит толстенько, маня, вот буквально я ей расплескаю. Чертилочка получилась, дай бог. Не знаю, как по новому металлу. Ну а по тему, пожалуйста. Даже остается. Чуть-чуть там. Чик. Если тоненькую линию расплескал посильнее. пожалуйста, чик. Чик. Не знаю як по-новому, нема в мене тут є кусок оцинковки, ну, на ньому якби воно не пише нового металу тут А ось не є тут Дану не видно буде, він білий Хоча... Хатя... неудобно одно рукой чертить. Ну, черта. Ну, на бэушном металле, так сказать. Рисую через камеру. Четкие следы, от чертилки. Надо нифига на пайке. Легко, дешево и сердито. Ну, пока на этом все. Всем удачи, добра, тепла, крепкого здоровья. Так что можно любой проволочкой, даже тоненькой это самое. Но мы под рукой. Всем удачи и добра, тепла и мирного неба над головой.